Слава Богу! Господь один достойный славы. Сегодня такой день торжественный. Вы знаете, торжественный день. И Господь на этот день пришел. На это место Господь тоже пришел. Дорогие друзья, Он пришел на это место. Господь пришел на это место Духом Святым. Ты пришел прославить Господа. Ты пришел поблагодарить Господа, и Он пришел. Он пришел на это место, чтобы тебя порадовать. Ты пришел прославить Господа, и Он пришел, и Он наблюдает внимательно, наблюдает за каждым. Господь Духом Святым пришел на это место, и наблюдает внимательно за каждым сердцем. Он не изменился. Он пришел когда-то на эту землю. Мы знаем, когда он там в храме стал, и он открыл книгу и читал Слово Божие. Дух Господень на мне, Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрением, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное. И Господь не изменился. Это Его работа Духа Святого. Он пришел на это место, чтобы дать твоему сердцу свободу. Ты пришел благодарить Господа. Тебе больно на душе, ты пришел благодарить Господа, и Он видит боль твою. Он видит боль души твоей. Мы как-то были на молитве, вечерней молитвы, И так народ вставал и благодарит такое время, выделит для благодарственное время. И каждый вставал и благодарил Господа. Его спрашивали, что ты благодаришь Господа. Люди говорили за исцеление, где они видели руку Божью. Но вы знаете, меня тронула там сзади. Сестра встала, говорит, я благодарю Господа. Когда ее спросили, что ты благодаришь Господа. А я ее пометаю на прошлой молитве, а мне нужда великая была. Она говорит, я благодарю Господа, что ситуация не поменялась. Говорит, благодарю Господа, что ничего не поменялось, но Господь поменял меня. Господь поменял мое сердце. Она радовалась. Господь, говорит, дал мне мир. Господь дал мне покой. Аллилуйя, слава Господу. Господь силен поменять твое сердце сегодня. Господь силен наполнить тебя сегодня, чтобы ты действительно поблагодарил Господа. Он пришел на это место. Ты пришел воздать славу Господу, но в долгу не останется. Господь любит тебя. Он пришел дать тебе мир, славу Господу. Он пришел тебя утешить сегодня. Если ты нуждаешься в помощи Божьей, в утешении, Дух Святой на этом месте, слава Господу! Он смотрит на тебя через Сына Своего, Иисуса Христа. Он умер за тебя, и Он смотрит на тебя, как на Дитя Божье. Слава Господу! И Он пришел с утешением на это место, с бальзамом. Слава Господу! У Него есть бальзам для души Твоей. Аллилуйя! Слава Господу! Велик Господь! Он достойный славы, он пришел отпустить измученных на свободу. Ты сегодня знаешь, Господа, но враг, враг атакует тебя, через мысли атакует тебя. Обстоятельствами атакует тебя, и Господь пришел на это место. Господь привел тебя на это место, Господь побудил твое сердце прийти на это место чтоб утешить тебя. Аллилуйя, слава Господу! Ты нигде этого утешения не найдешь. Никто тебя так не утешит, как сам Дух Святой. Велик Господь, открывай сердце для Господа. Открывай сердце, Господь, на всем месте Духом Святым. Велик Господь, Роман Он не потерял силу. Это состояние, состояния, насколько ты откроешь сердце для Духа Святого. Слава Господу! Мы не святые, мы грешные люди, но Он смотрит на тебя через кровь Иисуса Христа. Если ты осознаешь себя, если ты осознаешь свое состояние, да, Господи, я не таков, Господь, я не достоин даже прославить Тебя, о, великий Господь. Великий Господь в душе твоей, слава Господу! Он сегодня наполняет твое сердце, а воочию Он торкается сердца твоего, а воочию жив Господь, открывай сердце, открывай сердце для Иисуса, ибо Господь хочет порадовать тебя. Ты пришел к Нему. Ты пришел прославить Бога за этот день благоприятный, за этот год благоприятный. Может быть, у тебя не был он благоприятный, но Господь что-то сделает сегодня с твоим сердцем. Поверь, Господь что-то сделает сегодня с твоим сердцем. Слава Господу! Ты уйдешь отсюда, наполненный Духом Святым. Роману Господь любит тебя. Господь любит тебя, Он целит тобой, он жив Господь. Если бы ты был бы не его дитя, ты бы не проходил эти трудности, эти переживания. Но Господь закаляет тебя, Господь очищает тебя. Слава Господу. Господь любит тебя. Велик Господь, Аллилуйя, Только в Господе Ты найдешь утешение. Только в Господе ты найдешь успокоение. Слава Господу! Велик Господь! Он достойный славы. Господь достоин хвалы. Господь достоин поклонения. Господь достоин благодарения. Он сладкий Бог. Он очаровательный Бог. Он обаятельный Бог. Он привлекательный Господь. Доверься Ему. Роману и пришел на это место, брат.